Up, uh, uh, on. You match um, first of all, anytime you can get a win at home, it's, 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 it's big. So at the end of the day, it was great. But to, to come back in the fashion that we did was, was, um, was, was great. You know, there's a lot of mistakes we made, and um, we kind of dug ourselves in a hole. But um, I don't want to take credit away from their, them guys. They played really, they played really well. They came out and uh, were aggressive on both ends of the floor. And I think that when you can pull out a game down, down the way you did, you just know um, our chemistry is, is building each game, each game. I think that's the third or fourth game we've came from behind and won. And um, we just got to start starting better, get, get better starts. Первое, кем хочется сказать, что всегда приятно выигрывать дома и особенно приятно было выигрывать после игры на выезде. И всегда приятно приносить как бы, приятные эмоции своим фанатам. И второе, что он хочет сказать, второе, что он хочет сказать, это нужно отдать должное команде Гуверла, которая показала очень хорошую и агрессивную игру на протяжении всей игры. То есть э, эта команда продемонстрировала действительно хорошую игру. И третье, что Кем хочет сказать, что э, команда как бы становится сильнее, и вот мы строим эту командную химию, я она в команде, она строится игра за игрой, и мы становимся, становимся лучшей игра за игрой. Спасибо большое. Спасибо. На сегодняшний матч, он, наверное, нервовый, напруженный, но ну и с хэппианом для вашей команды. Да? Да, хотелось бы, чтобы все было проще, но, наверное, за это и любят баскетбол, за вот такую игру, за такие эмоции. Хотелось бы видеть немножко меньше ошибок, потому что сегодня не должны были доводить вот до такой концовки. Очень много в середине третьей четверти, в начале четвертой четверти было перехватов, было выходов два в одного, три в одного, и умудрялись в эти моменты терять мяч, ошибаться. Ошибались в защите, в общем, ошибок довольно много было. Гаверла очень здорово играла. Наверное, в концовке нам повезло больше, может быть так. Вот. И хочется, конечно, поздравить с победой болельщиков, руководства клуба, всех игроков, весь тренерско-административный состав клуба, потому что все каждый день проделывают огромную работу. И опять-таки болельщикам огромная благодарность, то, что даже когда оставалось уже меньше двух минут, мы проигрывали 11 очков, продолжали верить, нас продолжали поддерживать и будем стараться дарить эмоции. Церковь была в вашей карьере. Ну я не знаю, как в карьере, но в этом сезоне одна из самых сложных побед. И я уже говорил, очень часто в этом чемпионате мы проигрываем, и потом приходится исправлять ошибки. Как это было в Одессе, как это было сегодня, как это было в Ивано-Франковске. Хотелось бы, хотелось бы без этих ошибок, чтобы было немножко спокойнее в концовке. А, что убью их на следующей тренировке. Так. так. Ваше бачение сегодняшнего матча? Ну, я могу сказать, что 38 минут нам игра удалась. Мы лидировали весь матч и проиграли на последних секундах. Очень много потерь в концовке. За две минуты мы вели, по-моему, если не изменяет память, 9 очков. За две минуты и имея двух первых номеров в нападении мы не смогли ни одной атаки довести до разумного начала и разумных действий. Обидное поражение. И я же говорю: я доволен, как ребята работали. Я доволен, как они настроились сегодня на игру, претензий никаких нету. А, в чем главная проблема в конце Это усталость лидера команды? Я не знаю, какая-то самоуспокоенность, наверное, или еще что-то. Я говорю, два первых номера что они смогут спокойно довести мяч до разумных действий. Один устал, есть второй. То есть тут вот, обидные потери, если вспомните, и в центре поля, и спорные мячи, и при ну, безобиднейших ситуациях, когда надо было довести мяч. Вот. Пока комментариев больше нет.